Всем привет, это Егор Пименов, и я сейчас нахожусь в самом центре Санкт-Петербурга, вот в самом-самом, что ни на есть центре, на Петроградке. Рядом со мной Петропавловская крепость, станция метро Петроградская. Я сейчас прямо нахожусь на Большой Пушкарской улице в доме номер 45. И пришли мы сюда, чтобы посмотреть двухкомнатную современную квартиру. На минуточку, в доме 1904 года. Сочетание старины и современности. Это очень классная квартира. Пойдемте же на нее посмотрим. Вот мы и в квартире. Это прихожая. Посмотрите, как много деталей. Какие переключатели. Какая люстра. Как сделаны стены. Это тот самый кирпич, который использовался при постройке этого дома. Из стильной прихожей мы попадаем сразу в ванну. Сейчас покажу сам. Вот такая очень уютная с зеркалами ванна. Посмотрите, какие детали. Какой душ красивый. Здесь вот витраж. Добро пожаловать, святая святых, в спальню. Первым нас встречает вот такой вот старинный комод. Смотрите, как много деталей. И через небольшой коридор мы попадаем в спальню. 10 квадратных метров с очень большим количеством деталей. Это спальня олицетворение уюта. Уютная кровать. Облачко под потолком, элементы декора. Лежите и наслаждаетесь. Вид из окна на двор-колодец. Да, это двор-колодец, но необычный, малоэтажный и очень светлый. Доминантой этой квартиры является огромная кухня-гостиная, 21 квадратный метр. Посмотрите, какие тут детали есть. Винтажный зеркальный стол, не перегруженная деталями кухня. Я сижу на таких вот винтажных кожаных креслах, очень удобных. У вас может возникнуть вопрос, а как тут готовить? Вытяжки-то нету, все запахи будут в квартире. Смотрите, какое очень элегантное решение. Вот такая вот вытяжка. Так она закрыта, а так она открывается. И все запахи уходят туда. Очень крутое решение, да? Эта часть кухни-гостиной очень интересна по сочетанию цветов. Смотрите, какой диван серый, красный винтажный комод и черные оконные рамы. Между прочим, это восстановленные окна и восстановленные бронзовые кремоны, то бишь запорные механизмы. Ну и тут, наверное, мы уже в этой комнате заканчиваем, хотя здесь очень много деталей. Последняя деталь, но не последняя по важности, это камин. Да, он декоративный, потому что настоящий стоял вот там. Но все же, вы посмотрите, какой стульчик, чтобы сидеть рядом с ним. А главное, детали. На камине старинный герб. В чем потрясающая особенность этой квартиры? Это детали. Начиная с маленьких, как этот старинный ключ, и заканчивая грандиозной люстрой в кухне-гостиной. Смотрите, какая она огромная и очень интересная. Из гостиной мы попадаем в Нарнию. Сейчас это не Нарния, это у нас гардеробная. А вообще это комната с окном, 5 квадратных метров. Можно ее использовать как детскую спальню, можно как гардеробную, как хотите. Смотрите, на каком я классном кресле сижу здесь.
и слушаю дождь. Да, у нас ноябрь, но при этом дождь. Санкт-Петербург. А теперь серьезно. Эта квартира двухкомнатная, 47 квадратных метров, продается. И стоит она всего 21 миллион 950 тысяч рублей. Что очень выгодно, учитывая то, как она восстановлена, какие тут детали, как она сделана со вкусом. Заезжай и радуйся, и кайфуй. Подходит она и для людей, кто сюда приезжает только потусить, и для взрослых людей, которые любят центр Санкт-Петербурга и при этом имеют свое второе жилье. Также здесь можно жить с детьми. Я уже показывал, что здесь есть отдельная спальня для детей. Если хотите приобрести эту квартиру или какую-нибудь другую, пишите мне на WhatsApp или звоните по номеру, который будет в прикрепленном комментарии.